Добрый день, меня зовут Алекс Фридом, и я уже 2 года зарабатываю на рынке Форекс. Если вы ищете обучение Форекс для чайников, то у меня для вас есть очень хорошая новость. Специально для вас я подготовил мой бесплатный видеокурс, который называется «Делаем деньги на чужих мозгах» или «Как создать 3 источника дохода на Форекс за 3 дня». В этом видеокурсе я подобрал самые лучшие проверенные способы, которые я лично проверял и которыми я лично пользуюсь для того, чтобы зарабатывать на рынке Форекс. Эти методы очень простые в освоении, и вы уже сегодня сможете их применить и начать зарабатывать на рынке Форекс. Кроме этого, вы получаете специальный подарок. Это 2 бесплатно Форекс-советники, которые я в свое время купил за $319. Вы же получаете их бесплатно. Поэтому, если вы хотите начать зарабатывать на рынке Форекс, прямо сейчас кликните по ссылке под этим видео, забирайте мой видеокурс и ваши подарки.